целый день идет снег. Он упали тихо кружится. Ты помнишь, тогда тоже все было снег. Это был снег нашей встречи. Он лежал перед нами, белый в белый, как чистый лист бумаги. И мне казалось, что мы напишем на этом листе повесть нашей любви. Такого снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля прекрасна и чиста, снег кружится, летает, летает, и поселка клубера заметает зима, заметает все, что было на тебя. Вот такие сугробы намело. Просто класс. А наши рыбки тут они замерзли. И водичка теплая. У меня стоят хитеры подогревчики. Нормально. Итак, сегодня 13 февраля 2021 год. И вот такую вот сказку нам сегодняшняя ночь предоставила природа. Первый снег в городе Кент, штат Вашингтон, и в окруженностях Большого Сиэтла. Снегопад
выпал. Все сидят дома. Ну хорошо, что хоть выходные. Вау, сугробы такие замело. Прикидываете? Красота какая. О. Приблизительно 7-8 сантиметров снег выпал. И еще будет сыпать. Наш дом в снегу. Там колибри, смотрю, летает. Нектар пьет. Но надо будет нагреть сейчас тепленького им подлить. Я не знаю, вам видно или нет. Отсюда. Там она как раз присела. Да, она не присела, она на лету пьет. Только она сзади. Видите? Снег такой, они летают. А, ты скажи. А кушать-то хочется. А ну погнали, погнали, Андрей. Смотрите, смотрите. Гоняет. А вон она села. Видно вам, нет? Да. Вот такая вот зима у нас сегодня. Ну что, надо кофе попить. И будем чистить снег. Подлетает, короче, чужая. Хочет попить нектар. А эта, которая наша в пальме живет, отгоняет ее. Представляете? Воюет за свою территорию. Да. Мы с утра кормушки наполнили зернами и вынесли им хлеб, покрошили. И сразу толпа птичек собралась. А там он у меня в углу еще одна кормушка, видите, висит. Я туда покупаю специально такой набор семян, продается в мешке. И постоянно там птички. Здесь они хлебушек раздобыли. А что ж, зима, холодно, кушать-то хочется. Где что искать? Главное, сперва налетели, пораскидали, а сейчас со снега собирают. Красавцы. Там тоже, видите, кормушку потеребили, оно насыпалось на снег, они со снега собираются. Может, им так удобней?
прилетела колибри и пьет тепленький свежий нектарчик. Я только заварил. Но ее, правда, не видно у нас с той стороны. А что еще делать в зимний день? Мася песни поет, да, Мася? Да. А ты кофе попила уже? Выпила. И греешься у камина, да? А где твоя Багира? Спряталась. Мася, ты рычишь, да? На улицу не хочет. Снег, А, холодно. ты ее выпустила была на улицу, она не хочет? Делай. Масечка, ты была на улице уже на снегу? Ну, давай, Наша. давай еще раз выключи ее, да? А ну давай. Что она будет делать? Мася, Мася, что там, снежок? Мася, снежок на улице? Что это такое? А ну иди погуляй, иди погуляй, иди. Иди погуляй. Мася уже знает, что такое снег, она уже не раз гуляла на снегу. А там птички, да, чирикают. О, ворона прилетела, тоже хлеба хочет. Скажи, Мася, что это такое? И не сесть даже нельзя в это белое одеяло, да, Мася? Даже сесть нельзя в это белое одеяло. А ну давай, давай, давай на улицу. Давай, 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 давай. Ты моя холёсенькая, холёсенькая. Холёсенькая. Опа, птичек увидела, смотри. Ворона прилетела, всех птичек разогнала. Давай, иди сюда, молодец. Мы с Басей в снежки играли. Вася, снег идет. Мася вся в снегу пришла к камину погреться, да, Масечка? Умывайся, умывайся, умывайся. А Багира выскочила на снег и в хату как забежала, под диван забилась и все. Больше нас не выпускайте.